Всем привет! Кот Вилли лежит на лежанке, смотрит на нас, смотрит на улицу, и мысли у него по большей части благостные. Ибо теплеет, приближается лето, а значит пойдут мыши. А мыши — это охота, это развлечение. К тому же мыши — это очень-очень вкусно. Ну и вообще, в принципе, котик на крыше больше не ходит, предпочитает лежать или у нас на кровати, или на лежанке, потому что он просто имеет право. Итак, о чем сегодняшнее кино? Мы с вами увидим дела лебединые, увидим причуды погоды, увидим 3 котов, которые расположились на двуспальной кровати и выгнали оттуда нас. Увидим традиционную уже постельную сцену с Анфисой, с кошкой Анфисой. Короче, про котов и лебедей. Дело происходит в Австрии, на самом его юге. Это Каринтия, рядом граница со Словенией и Италией, и горное озеро Осьяхер-Зее. В этом году погода нас не то что балует, не то что не балует, она нас удивляет. В этом году, во-первых, озеро замерзало, что случается не каждый год. И замерзало довольно-таки надолго, месяца на 1,5. А сейчас, в апреле произошло уже несколько снегопадов. Снегопады в апреле – это для этих мест, в общем-то, редкость редкая. 15 апреля, по идее, заканчивается обязательная зимняя резина на транспорте при зимних условиях. А в этом году будет продлено, этот срок будет перенесен ввиду особенностей условий конкретного года. Лебедям было непросто в этом сезоне. Зимой мы им устраивали лебединое спа, прорубь, бассейн, кормили. Но у них, к счастью, жизнь наладилась. Озеро, освободившись от льда, дало всем место. Тростника по берегам много. Постепенно произошло перераспределение. Есть фильм про то, как семейство лебедей проводили границу, делили. Видео про то, как родители прогоняли взрослых уже детей в самостоятельную жизнь. И постепенно к концу апреля у нас все вернулось на круги своя. Все стало как было. Семья лебедей, которых зовут Голубь и Голубка, и больше никого другого. А Голубь с Голубкой стали проводить у нас слишком много времени. Слишком много. Они стали ночевать у нас. Тростник полег в этом году. Снег тяжелый его повалил. Был такой эпизод. И они устроили себе такой насест на тростнике. И там по ночам спят. Нам только не хватало, чтобы они сделали там гнездо. К счастью, в этом году они вроде как не должны выводить птенцов. У них птенцы были в прошлом году. А котики за ними пристально наблюдают. В общем-то, с Анфисой с лебедями опять какие-то терки. Такое слово терки. Они опять на нее шипят, она опять отбивается лапой. Нам это не нравится. А мы их прекратили кормить. Все, у них уже достаточно своего корма естественного. А к тому же порядок такой, что нельзя кормить, когда тепло, когда у них есть естественный корм. Вот мы, как законопослушные граждане, кормить их перестали. В принципе, мы свой долг выполнили, зимой мы им помогли. Вот смотрите, ей обязательно надо спуститься в жолоб, а потом по водосточной трубе. Круто бы было, да? Вот эти хождения по крыше на фоне голубого неба, они, конечно, очень хорошо для съемки, но сердце ёкает. Я никак не могу с этим примириться, что они у нас, вот эти лунатики наши, по крыше ходят. Кот Вилли стережет периметр. Вилечка вообще абсолютно доволен.
помимо того, что мыши вот-вот появятся, появились друзья в изобилии. Есть черный кот, есть дымчатый кот, про них видео на канале. И скоро должны привести рыжего. А рыжий, это у нас был позапрошлый год. Есть такой персонаж, который тоже приходит и тоже общается. Вот смотрите, это Анфиса. Она смотрит, а нельзя ли прыгнуть на калитку. Я тут поставил из проволоки такие смешные заграждения, но они вполне выполняют свою работу. Она не может пройти по бетонной вот этой стеночке и спрыгнуть наружу. И она стала пытаться прыгнуть на калитку. Пришлось мне опять там вернуть на место вот эту металлическую сетку, которую я снял, чтобы не пугать почтальона. Здесь у нас Арчуха наблюдает за жизнью уток. Утки в этом году, помимо наших обычных традиционных, появился новый вид. Это точно утки, но они имеют немножко другую расцветку, не похожую на расцветку наших и немножко поменьше. Что за порода, пока не выяснил. Надо будет спросить у наших природозащитников, они наверняка в курсе. Задают вопрос, что случилось с тем лебедем, которого мы с помощью спасателей тогда выручали, когда у него кольцом оделось на нижнюю часть клюва. А примерно через неделю, после того, как мы проводили акцию, кольца больше не было. То есть они приплывали, но кольцо уже куда-то делось. Или перетерлось, или ему удалось ее снять, не знаю. Вот смотрите, вот это у нас апрель месяц, середина апреля. И вот такая красота. Арчик, ему все равно. Он в воде по колено гуляет. Что ж ему этот какой-то снег? Он отправляется на пирс. А что там под ногами? Снег или не снег? Ему, в общем-то, все равно. Потому что он Арчик. Я потом за ним по проложенной им колее тоже пойду на пирс. Вот этот снег, естественно, днем плюсовая температура, причем хорошо плюсовая, там 6, 8, до 10 градусов. Естественно, этот снег к вечеру, никакой помины от него уже нету. Но зачем они все это делают, честно говоря, понятия не имею. Дело в том, что уже распускаются цветочки на всяких там персиках и черешнях. И что с этим всем станет? По ночам минус и идет снег. Какие там цветы. А до этого в марте были дни по 20, 22, 24 градуса. Соответственно, все идет к тому, что никаких черешин, персиков, инжиров и тому подобного в этом году, наверное, не будет. Традиционная трапеза. А вот у нас, смотрите. Смотрю, Ирина на диване в зале, что-то там спинку откинула, лежит. Я говорю, ты почему не пошла спать-то? Днем у нее сон. А как? Говорит, а куда я лягу-то? Лечь-то некуда. Вот тут ближе к нам Арчик, а там Анфиса и Вилли. Вот Арчик тянется к Вилечке, его лапой вот так. К своему патрону. Вилли весь напряженный, ему не нравится, когда я захожу. Я сейчас выйду. Немножко еще постою с камерой и выйду. Короче, коты обнаглели абсолютно и совсем. Ирина пока терпит. А вот это у нас традиционная постельная сцена. Она укладывается. Мне лежать абсолютно неудобно. Я какое-то время терплю, потом ее поднимаю и перекладываю сбоку. А сбоку она облокачивается на мою ногу, продолжает там облизываться, умываться, вертеться. В принципе, я доволен. Вот это у нас всякие лебединые дела. За лебедями наблюдения привели к тому, что я заснял достаточно много очень интересных кадров. И на канале, помимо тех роликов многочисленных, которые есть, сейчас делается такая трилогия. А первый ролик был про то, как Максим и Голубь делили границы, делили территорию, проводили границу. Если не видели, обязательно посмотрите. Второй ролик про странную семью, где взрослый красноклювый лебедь и
Лолита. Партнерша с серым клювом, молоденькая, из выводка голубей. Ну, вот интересная у них любовь, интересные отношения. В общем, лебединая тема, как и кошачья, оказалась неисчерпаемая. Пока-пока. Если фильм вам понравился, поставьте лайк. Кликните котика, откроется окошко подписки. Подпишитесь на канал, включите уведомления. Будьте здоровы, будьте счастливы и успехов вам!